требования к дровам. Дрова должны быть сухие и лиственных пород, влажностью до 20%. Самая простая формула, как добиться таких сухих дров в домашних условиях. Вам необходим навес. Под этим навесом вы складываете все свои дрова, которые купили, накололи, нарубили, и храните минимум 2 года. 2 года хранения под навесом обеспечат вам влажность от 12 до 20%. И этими дровами можете уже пользоваться для растопки камина. Важная особенность, чтобы дрова были не смолосодержащие, не хвойных пород, потому что они будут, во-первых, быстро загрязнять наш дымоход, они будут выделять больше копоти, и наше стекло будет с высокой вероятностью подвергаться покрытию сажей.